обвал. Александр Пушкин. Дробясь о мрачные скалы, шумят и пенятся валы, и надо мной кричат орлы, и ропщет бор, и блещут средь волнистой мглы вершины гор. Оттоль сорвался раз обвал, и с тяжким грохотом упал, и всю теснину между скал загородил, и терека могучий вал остановил вдруг, истощась и присмирев. О, терек, ты прервал свой рев, но задних волн упорный гнев прошиб снега, ты затопил, освирепев, свои брега, и долго прорванный обвал неталой грудою лежал, и терек злой под ним бежал, и пылью вод, и шумной пеной орошал ледяной свод, и путь по нем широкий шел, и конь скакал, и влекся вол, и своего верблюда вел степной купец, где ныне мчится лишь эол, небес жрец.